Дуже, дуже, тяжко. Ну, я старалась поддерживать там форму, да, делала зарядку, бегала немножко. Но я еще работаю, я доцент кафедры физпитания нашей э, университета радиоэлектроники. электроники. с самого початку, 16-го року. Валентина Степановна, когда начала собирать команду, она меня пригласила. Так как я все время занимаюсь спортом, вообще-то я лыжница, плаваю, Поэтому я говорю, может быть, не получится. Я никогда не занималась. Я такая, знаете, волчица по лесу. Бегаю одна. А это все-таки команда. Ну, вот так как-то, знаете, команду. Мы все равно живем, мы тренируемся, мы вот несем нашу, как бы, вот такая обстановка. Но, невзирая на это, мы все равно... Я капитан команды, мастер спорта с художней гимнастики, бронзовый призер чемпионата Европы. Я спортом занимаюсь уже, страшно сказать, 70 лет. С Харькова своего любимого, родного. Не собираясь уезжать, вот и девчонки тоже так же настроены, поэтому мы вот здесь задержались и здесь будем ждать победу. Было так еще и метро не ходило, и я и... каждая из девчат добиралась, как говорится, своими. Кто, кто чем? Были очень рады и суди, что э, наконец-то сказали, вернулась команда Найс nice Ladies. Вот и выступили мы, я считаю, удачно, очень хорошо, синхрон, был харизма.